Что делаешь? Выбираю кухню себе. Хочу функциональную, качественную, но чтобы не за 500 000 000. Так давайте помогу. Давай. Если фасады, то что? Алвик или эмаль. А если столешка, то что? Компакт-плита, либо кварц. А фурнитура? Хетик или блюм. Сантехника? Бланка или амайкири. Ага, а техника? Смотри, если среднячок, то Куперсберг. Если премиальная линеечка, то Аска. А ты вообще кто?